Кость, несмотря на свою кажущуюся хрупкость, на самом деле обладает впечатляющей прочностью. Она может выдерживать давление и нагрузку, с которыми не справится даже стальной стержень того же диаметра. Эволюция наделила кость уникальными свойствами, делая ее не только легкой и прочной, но и способной выдерживать значительные нагрузки без разрушения. Так что если сравнить кость и сталь, то кость выйдет победителем в этом тесте на выносливость и несущую способность. Удивительное природное инженерное решение демонстрирует, насколько сложными и эффективными могут быть биологические структуры,